Сделаем этой штучкой. Что делать сначала? Так, набираем 38,50, нажимаем, короче. 38 на 50. Вот сюда, да? Да-да. Так. Прикладываем карту. Пониже он там нет, чтобы видно было. Прикладывайте. Вот здесь. Прикладываем. Да, вот так вот. Держите. Сильно прижали, платежка прошла. Ну, Прошла. сейчас еще вам надо один. Еще. А что, а где билетик? Нет. Билетов. А как понять, что есть билет или нету? Там уже контролеры будут заходить проверять. И прислонять. Еще раз прислони. Пониже маленько. Все, Вот это одобрено. означение, что одобрено вам. Платежка прошла. Все, ясно, спасибо. Пойдем. Я вот сюда сесть хочу. Самообслуживание будет. Не, ну, в принципе, да. Остановка Храм Успения. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – улица Рудничная.
Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – озеро Лебяжье. Уважаемые пассажиры, прошу держитесь обычно. Он с каким-то флагом. Что там написано? Непонятно. Верхняя Пышма заканчивается. До сюда проезд 22 рубля, очевидно. Екатеринбург. Озеро Лебяжье. Все затянуло. Болото Лебяжье. Болото Лебяжье. Да ведь? Остановка озеро Лебяжье. Болото.
открываются. Следующая остановка – улица Чицкаева.
Следующая остановка. Улица Льва Юрьева. Остановка. Улица Льва Юрьева. Льва Юрьева. Осторожно, дверь закрывается. Следующая остановка. Улица Тепличная. Машинок, вон сколько много. Пойду еще раз сниму стоимость. Так, получается, что
И если ты в Пышме, 22 рубля. Осторожно, Если Екатеринбург, двери закрываются. тоже 22 Следующая рубля. остановка Академия спорта. 30 рублей. Уважаемые пассажиры, своевременно оплачивайте проезд. Вот тут даже расписано по остановкам, сколько стоит. До каких улиц. Ну, мне кажется, это странным, конечно. Ну ладно. Остановка Академия спорта. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка улица Шевска.
Одна остановка осталась. Осторожно, дверь закрывается. Следующая остановка – улица Старых Большевиков. Нет. Ни одна, что ли? В общем, полчаса полный вместе с остановками, со всеми светофорами, полчаса надо ехать. Ну, как бы, я считаю, что дорого. Город же, как бы, город строил, ну и область, наверное, но все равно. Трамвай красивый, но не знаю, удобно или нет. Такие большие подъемы. Не все могут люди, дети, например, и люди пожилого возраста, они на этих сиденьях проблематично, в общем-то, туда закарабкиваться. Только если со ступенек. Потом странные какие-то расценки на проезд, если честно. 22 рубля по городу, там от какой-то остановки до какой-то 30, а полный маршрут 38,5 рублей. Это всего полчаса ты едешь за 38,5 рублей, получается. Не такое уж дальнее расстояние. И нельзя воспользоваться Е-картами. То есть для тех, кто имеет льготы, здесь льгот на этом трамвае нет. Ну, плюс тот, что когда все-таки на этой улице переезд этот из Екатеринбурга в Пышму, частенько у нас пробки, машины в пробках стоят. Тут можно без пробок доехать хотя бы до музея и до храма. Хотя не знаю, спасет это или нет. В саму Пышму там еще добираться надо. Это окраина, так сказать, Пышмы. Я там особо не видела транспорта, который бы рядом ходил, да? Сереж, там же нету рядом. Потом оплата. Оплата предусмотрена через терминалами. Непонятно, билета нет. Прошел там платеж, не прошел платеж. Как так? А я знаю, что в Турции, в Анталии, там такого же типа терминалы стоят. Билеты не дают. Но там хотя бы карточки Анталия, транспортные карты, можно пользоваться транспортными картами, где из тебя вычтут определенное количество денег. Кто это будет как-то у них там контролировать, непонятно. Сейчас-то кондуктор есть, и мы в ту сторону мы расплатились картой у кондуктора, а здесь сами. Не знаю. Мне хочется билет в руки взять, что я заплатила за проезд. Вот, конечно, тут чисто, красиво, большой такой трамвай. Новый. Едешь как-то, ну, нормально, да, едешь? Ну, особо не трясет. Остановка улица Старых Большевиков. Вот остановка улица Старых Большевиков, а следующая будет фрезеровщиков через дорогу. Зачем здесь остановку сделали? А? Зачем здесь остановка-то нужна? Чтобы дорогу не переходить от конечной. Осторожно, Смешно. следующая остановка станция. Самое интересное, что как бы я не понимаю, почему такая оплата. И вот почему здесь нельзя Е-картами. У нас такое разграничение между Пышмой и Екатеринбургом очень такое относительное, я бы сказала. И не слишком большой маршрут, чтобы сделать проезд.
такой стоимости. Ну, так мне понравилось. Съездили на экскурсию, посмотрели. Без пробок. Так, 32 минуты едем. Все, подъезжаем к конечной. Можно сказать, приехали. 33 минуты. Полный маршрут. От и до. Остановка. Не знаю, Станция Дрессировщик. буду ли я пользоваться этим трамваем. Осторожно, двери На закрываются. экскурсию Следующая остановка. съездили мы, Улица Старых Большевиков. посмотрели. Уважаемые пассажиры, во время движения держитесь за поручни. Развлеклись.